Дети слишком много играют в компьютерные игры. Надо снять кино с демонической игрой, которая похищает души через телевизор. Ебать! О, я знаю, как решать это уравнение. После студии ставим плюс, дальше А минус фильм равно херня. Где А — фамилия режиссера. Адекватность уже наконец поддержите, она как никогда нуждается. Тут забыли дописать. Режиссер, что она у мамы Нолан. Фамилия Марины пройдет тонкой красной нитью по всему фильму. Ее предыдущее место работы не Инквизиция? Привет, Ник. Что с Иваном? В него словно бес вселился. Приступы повторяются все чаще и чаще. Врач говорит, это из-за компьютера, а я ничего не могу поделать. Может, стоит повнимательнее читать рекомендации? Мало ли, вдруг там написано ограничить время проведения за компьютером. Скажу больше, можно и самому догадаться оградить больного от источника его приступов, когда врач прямо говорит, что именно является их причиной. Исполняющий обязанности помощника главного героя Иван. Спиногрыз с ограниченными возможностями к марш-броскам, компенсированными безграничными возможностями к выгрызанию спин. Библиотека игр ограничена урезанной версией последней GTA, а также увлекательнейшей и крутейшей, по мнению только Ивана, естественно, игрой с оригинальнейшим названием Крейг. Игра в лучших традициях хардкора 90-х не церемонится с игроком и не ведет его за ручку по сюжету, а сразу нарезает основную миссию. Перс по имени Крейг ищет некую пещеру, чтобы расколдовать своего брата. А кто его заколдовал? Злой дух. Он украл душу моего брата. Твой брат умрет. Во-первых, спасибо за спойлер. Во-вторых, у него и так забрали душу, фактически он уже мертв. На пути персов удачно подворачивается лавина крыс, которая не пользуется для поднятия экспы. При увеличении количества движущихся объектов сразу становится видно, что компьютера достаточной мощности для отображения всех прелестей графики пока не изобрели. Ваня, Ваня, Кто ты? ты слишком долго играл. Это Люба говорит. Гори, блядь. Отныне ты в моей власти. Чем больше ты играешь, тем меньше ты играешь, тем меньше ты в моей власти. Чем больше, тем меньше. Что, блядь? Чем больше ты играешь, тем меньше сил у тебя остается. А скоро я заберу твою жизнь и душу в придачу. Брат, огонь, поможем человеку. Он теряет душу. Компьютер теряет душу. Огонь убивает компьютер. Что? Поможем человеку. Он теряет душу. Компьютер убивает его. Поможем. Что нужно сделать? Ивану поможет его компьютерный друг. Герой игры мальчик Крейг. Чтобы вы уразумели сказанное. Компьютерная игра под названием Крейг, в которую играет Иван, хочет украсть его душу. Про мотивацию не спрашивайте, просто хочет. А огонь в камине начинает общаться с огнем костра в игре, которая, напомню, хочет украсть душу Ивана, о том, что Ивана нужно спасать. И помочь Ивану может персонаж игры, которого зовут Крейг. И чтобы Крейг-персонаж помогал Ивану в игру Крейг, нужно при этом играть. А как говорит игра, чем больше Иван играет, тем быстрее потеряет душу. Замкнулся круг. Переносимся в игру, где вождь племени, в котором живет персонаж Крейг, посылает всех, кроме Крейга, на охоту. Последнему вождь поручает следить за поддержанием огня. Когда все сваливают, огонь принимается мотивировать Крейга на оказание помощи Ивану. Крейг, ты должен помочь своему брату-человеку. А с каких это пор Иван заделался ему братом? Смотри, ты видишь этого мальчика? Я бы принял, что персонаж игры способен видеть реальный мир, если бы режиссер додумалась показать в кадре вебку. Он теряет душу. В частности, из-за тебя тот, в чью честь и называется игра. Или ты называешься в честь игры, хер его знает. Нажми клавишу Enter. Не буду придираться к бедной клавише, ее и так здесь нет, а тут мы еще со своей тупой наблюдательностью. Мне больше интересно название консоли, которая одновременно является скутером. О да, еще, давайте больше геймплейных кадров. Игра должна быть продолжена. Так она вроде не прекращена. Ты проиграешь.
Я не замечаю каких-либо указаний на кутые момент. Выглядит скорее как заставка. Папа Ивана с самого начала видит, какие сцены демонстрирует игра, и все, что он мог сказать. Я ничего не могу поделать. Умри, чтобы мы жили. Я хочу мяса! Тебе нельзя мясо. Доктор назначил диету. У тебя опять начнется приступ. Так врач же говорил, что приступ от компьютера. Тебе нельзя мясо. Он опять просит мяса. Приезжай. После этих сцен становится определенно ясно, что отец Ивана – человек с ограниченными возможностями к воспитанию и безграничными возможностями перекладывать ответственность на других. А можно было снять еще мерзотней? Крупным планом показать, как мясо застревает в зубах, жир капает на одежду, звуки чавканья на пару децибел поднять. Что-то мне подсказывает, что поведение Ивана до ознакомления с игрой особо не отличалось. Привет, охотник. Хорошая добыча. Это был северный олень. Для усиления сопереживания герою сценаристам необходимо было добавить, что вид съеденного оленя занесен в Красную книгу. Веселишься, а отец переживает. От ваших уколов веселюсь. Это только поначалу. Все кончится хорошо. Реквием по мечте. Что вы мне колите? Меня пугает многозначительность этого взгляда. Витамины. А вы точно доктор? Goddamn right. В пещере Крейг находит устройство, работающее по принципу передатчика. Найдешь пещеру, спасешь Ивана. What the fuck is this piece of shit? О же великий охотник. Борис, ты что здесь делаешь? Друг намазывает Крейга пойти на охоту за каким-то хером, ведь этот пацан, по идее, должен быть с остальными и толпой поедать оленя. Там на всех хватит, мне одному не справиться. А огонь? Его же нужно кормить. Вдвоем мы набьем много зверьков. Мы напьемся их теплой крови. Ну так сходи и возьми еще одну. Зачем бросать огонь? Совсем недавно вы с легкостью могли нарубить хоть пару десятков. Кстати, может, мальчонка нарушает какие-то табу по типу крыс не жрать, но нелогичнее было бы отвести охотников к месту обитания крыс и накормить все племя. Если отцы вернутся с пустыми руками, ежик опять останется голодным. Почему голодным? Ты же и так не брезгуешь их есть. А одна такая особь с половину твоего роста и добывается легко. По факту тебе должно быть плевать, с какими руками вернутся охотники. Крейг недолго сомневается, но все же решается бросить огонь и пойти с другом. Да что за подстава? Ты можешь просто пару раз бегать туда-обратно и накормить и себя, и Крейга. Вот поганец, ты это специально, да? Я видел древнего духа. Этот дух старше, чем наш мир. Он велел мне отправиться в путь. Ты уйдешь и нарушишь закон? Ну давай, подави еще на мозоли, из-за тебя он уже нарушил закон. Как я и говорил, этот малец мог спокойно сходить один и набрать добычи. Косметика в древности была не то, что сейчас, ведь из пещеры пацан выбегал в макияже, а добежал до места уже без. Нам не вернуться сегодня. Мы останемся здесь до утра. Ведь остаться под открытым небом в окружении хищников гораздо безопаснее и теплее, чем в пещере, в которой есть огонь. Вернувшись с охоты, племя естественно обнаруживает, что огонь погас. Странно, если бы было по-другому. И заряжается мотивация обрушить все возможные кары на нарушителей. На главном экране персы продолжают тыкать крыс. Аналог Nintendo Wii U дублирует главный экран. Ну вот что, какие команды ты ввел в игру? Ведь ничего же не изменилось. На утро ребята, возвращаясь домой, понимают, что наказание за просранный костер не избежать. И маленький негодник снова подстрекает Крейга свалить и спрятаться, хотя тот хотел оформить явку с повинной. Если огонь погас, меня убьют. Тебя убьют, меня убьют. Кто охотиться будет? Беги, прячься в лес. Мама, смотри, я актер, но ответственный по мерзости исправно исполняет свои обязанности и материализует племя прямо перед беглецами-нубами. О же великий охотник, он же не виноват. Сказал мелкий, предварительно забрав всех крыс себе, чтобы не оставалось и намека на пользу, которую принес Крейг. Он же не виноват. Конечно, не виноват. Именно поэтому я не буду настаивать и промолчу о том, кто надоумил Крейга пойти на нарушение.
Меня убьют? Таков обычай. Я верил в тебя, но ты убил огонь. Ты обрек всех нас на гибель. И за это умрешь первым. Матюки! Убийство! Потыкав кнопки, Иван превращает казнь Крейка из обычной в мученическую и следом ловит приступ. Во время прихода Иван встречает свою покойную маму, которая вместо того, чтобы сказать, например, как она соскучилась, начинает затирать о вреде компьютера. Ну, типичная мама. Компьютер забирает все твои силы. Да-да, еще он кинескоп садит и агрессивным делает. К отцу года тем временем приходит человек под ником Ник. Тот самый, которому папанька плакался в жилетку в начале фильма и предлагает свозить Ивана в горы для лечения духовными практиками. Не думал, что это скажу, ведь я сам далеко не против компьютерных игр. Но, блин, заберите у него уже эту сраную приставку с этой поносной игрой. Ребенка вылечат специалисты. Вот тут я согласен, хоть он снова перекладывает ответственность, но по крайней мере на специалистов. Также выясняется охеренная подробность: Ник косвенно виноват в смерти жены отца. Ты перекрыл мальчику духовный путь. Ты также говорил про Марго. Вы ушли в экспедицию и оставили ее там. Ее до сих пор не нашли. Мать пропала, а ты хочешь, чтобы я туда сына отправил? Вместе веселее. Не сумев убедить отца, Ник использует бездонные резервуары хранения мочи для помывочных процедур ушей Ивана. А теперь поговорим о материализации. Я расскажу тебе сегодня про Шамбалу, страну городов. Там до сих пор живут люди древних цивилизаций. Они владеют необычными способностями, передают мысли на расстоянии, мгновенно перемещаются в пространстве. Они используют психическую энергию, как мы ядерную. С помощью развитого у них третьего глаза, который способен творить чудеса, воздействовать на гравитацию. Вань, ну что ж ты делаешь? Овладевая психической энергией. Начитаются своего Мулдашева и долбятся в Шамбалу. Ты так убедительно рассказываешь? Нет. Я хотел тебя взять в экспедицию. Туда, где мы были с мамой. Вы как отец замечательный и как муж, мое почтение, отпустил жену не пойми куда с каким-то мужиком. Но отец против. А тебе все мало. Отстань уже от бедной семьи. Поедем туда, не знаю куда. Во-во, я про то же. Я лучше в интернете поброжу. Твое неверие бесконечно. О, какие же вы маловерные. Он просто невыносим. Ему хреново. Выпусти меня отсюда! Керен, нет! Мама искала твою дурацкую Шамбалу. И что? Где она? Мама мечтала найти страну городов. Может быть, она ее нашла. А отцу он потом скажет: твой сын отправился в страну вечной охоты. Ник наконец-то уходит, но только для того, чтобы подгрузилась локация-музей. Суть же уровня не поменялась, нужно наполнить уши мочой за отведенное время. Лемурия, а затем Атлантида, были высокоразвитыми цивилизациями. У них были совершенные летательные аппараты. Скорее летальные аппараты. Шутишь. Правильнее говорить, пиздишь. Древние владели телепатией. Ну, передавали мысли на расстоянии. Они могли мгновенно перемещаться в пространстве. Если они были такие крутые, чё же они сейчас такие мертвые? А твоя мама, Иван, умела, владела и могла. Эх, Иван, знал бы ты, что она еще могла и чем владела. Да, было время. Я могу вернуть огонь. О, так ты живой? Я знаю, как вернуть огонь. Короче, берете и смотрите автосейвы, находите тот, что был до угасания огня, и все. Нет, Крейг снова достает этот первобытный MacBook, отковыривает линзу. Ну правильно, ломай все, на твои же деньги куплено. А далее все видят чудо чудное, за которое, кстати, во время, в котором происходит действие игры, Крейга сожгли бы на им же разведенном костре. Огонь снова горит. Благодарю, Кэп, только не надо зачислять это в свои заслуги, все видели. А что будет с Крейгом?
Он нарушил закон. И тебе спасибо, мать. Вот без твоих соплей сейчас вообще никак не скользко. Крейгу дарована жизнь. Он должен уйти. То есть ему дарована смерть. Ладно, оружие ему все же дадут. Бесконечные войны нарушили стабильность земной оси. И Земля пережила 2 глобальные катастрофы. Люди одичали и вновь начали истреблять друг друга. Иными словами, глобальной разницы между высокоразвитыми и одичалыми нет. А ты, сидя у компьютера, с утра до вечера, убиваешь своих героев. Зачем? Во-первых, в этом может заключаться цель игры. Во-вторых, это весело. В-третьих, вот не надо сейчас уравнивать живых людей и компьютерные модельки. Тук-тук. Что он сейчас хотел этим показать, одному лемурийцу известно. На то они и герои, а не люди. Вот к чему этот вздох из разряда «глупый ты еще, Ванька». Неприятно признавать поражение, верно? Ты должен найти таинственную пещеру, из которой идет свет. Зачем? Погодите-ка, так в начале фильма он уже разыскивал эту пещеру? До знакомства с пацаном, который его подставил, из-за которого Крейга и направляют в эту пещеру. Более того, про пещеру говорил этот, по всей видимости, лемуриец. И после всего этого... Зачем? Тебе поможет книга. Откуда эта книга? Правильно спрашивать, какая еще нахер книга и вообще что такое книга? Судя по внешности персонажей, по месту их обитания и по этим вот узорам, до изобретения первой буквы лет как минимум 1003 должно пройти. Мне передал ее старейшина, когда я был таким же мальчиком, как и ты. Ты знал, как добыть огонь? Я просто люблю наблюдать за пытками мальчиков, таких же, как и ты. Когда-то, давно жили умные, сильные люди. Но после прихода... Авторы фильма очухались, написали этот бессвязный бред, который теперь мы с тобой вынуждены произносить. Слушай, и ты услышишь. Смотри, и ты увидишь. Присядь, потушься, и ты посрешь. Да не прямо же здесь. Ему конец. Видеть то, что никто не видит. И оно того стоило? Я бы предпочел не видеть подобного. На самом деле в Иване проснулись телепатические способности, которые не сыграют никакой роли и которые нигде не будут использованы. Вот как выглядит синдром Туретта у монтажера. Прогулка Ване не помогла, и он ловит очередной приступ. Он станет бездушным, а я душным. Проиграл. Заигрался. И Крейгу ты тоже не помог. Вот нахера было называть игру, которая хочет отобрать душу, и персонажа игры, который этой игре противостоит, одним именем? И без лишней путаницы нужно прилагать максимум усилий для понимания происходящего. Перестань играть. В этом весь посыл фильма. Что это было? У тебя опять приступ. Не нужно проводить столько времени за компьютером. Я сейчас скажу одну вещь. Ну так, в порядке бреда. Ты, отец, просто запрети играть. Выброси телек, пересади пацана на обычное кресло-каталку. И ты не поверишь, но проблема приступов решится. Молодцы, конечно. Пацан бесконтрольно играет до конвульсий. Виновата игра. Давай прогуляемся. Куда ты хочешь? Зоопарк. Только чтобы ты и я. Угу. Как символично, мелодия из кульминации бумера. Как раз там, где один из героев всех кинул и свалил. Я занят. Чем? Действительно, чем ты там занят? Изучением древних слоев земли под ногтевыми пластинами? Я отправляю сына в Германию. Так все серьезно? Да, ничего не помогает. Если не делать ничего, ничего и не поможет. Заменишь меня? Ты же знаешь, что делать. Итог таких знаний – мертвая жена. Кстати, это все. Отец даже не потрудился придумать отговорку. Уроки воспитания лучшего отца десятилетия по версии журнала «Корпс». Сам позвал и сам... А где папа? Уехал по делам. На охоту. Вы только посмотрите, с каким удовольствием он это произносит. Он буквально не скрывает того, что наслаждается разрушением надежд мальчика. Уехал по делам на охоту? Как это вообще может стоять в одном предложении? Он на заседании по защите мастурбации от окружающей среды. А почему играть до сих пор демонстрирует сцену с казнью? Здесь фильм, вне всяких сомнений, показывает, что вина в скверном поведении Ивана целиком и полностью лежит на отце. Тогда при чем тут вообще игры? Ладно, Иван.
хватит дуться. Конечно, чего тут дуться? Всего-навсего отец опрокинул, причем особо этого не скрывая. Ладно, хватит дуться. От кого мы произошли? От обезьян. Шутишь. Лемурийцы тебе что, какая-то шутка? С такой охраной и враги не нужны. В отборе персонала отец придерживается тех же принципов, что и при воспитании детей. Могу поспорить, это какой-то умственно отсталый родственник друзей отца, которого устроили по просьбе. Уверен, что гарнитура не рабочая. Через охрану мы можем с точностью до миллиметра определить величину болта, положенного на сына, и его безопасность. Вот дает. Что дает? Боюсь представить размер его удивления, когда собака поднимет заднюю лапу, чтобы пометить территорию. Отлепись от компьютера, пожалуйста. Я хочу с тобой посоветоваться. В какой детдом тебя лучше отправить? Ты не будешь против, если я женюсь? Если я скажу нет, ты не женишься. Нет. В смысле нет, твое мнение ничего не стоит. Тогда я говорю нет. Твои капризы переходят все границы. Я вынужден прерывать важное ничего не делание. Должен спускаться в эту комнату, пересиливать себя и разговаривать с тобой. А ты, Пинки из Дума 3 недоделанный, смеешь выказывать недовольство? Еще скажи, что тебе не нравится, когда я тебя кидаю, неблагодарный. Крейг. Тебя будут звать Крейг. Отлично, очередной... Крейг. Маркус, убери его, пока он меня не обоссал. Ты будешь моим другом? Настоящим. Живым. Неживой друг у меня уже есть. Его тоже зовут Крейг. А еще есть враг с таким же именем. Wait a second, напомните-ка мне, вы друзьями стали в этот момент? Тебе не нравится игра? Нет, ему не нравится, что одну и ту же сцену казни крутят уже полфильма. Моему отцу тоже не нравится, когда я играю в комп. Именно поэтому он делает все возможное, чтобы я как можно больше играл в компьютер. Да блин, оно само напрашивается. Тем временем Крейг добирается до пещеры, хотя на экране все еще крутит его казнь, а Иван от такой неразберихи решает прилечь отдохнуть. Ты проиграл, Иван. Эта игра, что выборы, голосовал, не голосовал, все равно проиграл. Игра завершена, Иван. А конечная заставка будет? Уведите собаку. Ее может шокировать увиденное. Пойдем. На место. Будем надеяться, что все это закончится лишь сном. Будем надеяться, что когда-нибудь кто-нибудь догадается вызвать скорую. Но я не могу исключить и летального исхода. Жаль, нельзя исключить твой диплом врача. Зайдя в магический свет, Крейг оказывается внутри мыльного пузыря, парящего, по всей видимости, вне пространства и времени. Там же оказывается и Ваня. Я Крейг, разоритель гнезд. Я Крейг, разоритель гнезд. Типичный NPC со слабо прописанными диалогами. Я твой хозяин. Отныне ты в моей власти. Ранее ты говорил по-другому. Неживой друг у меня уже есть. Его тоже зовут Крейг. Или ты забыл, или ты не знал. Пошел нахуй. А пока развлекай меня, а то мне придется тебя убить. Убить, чтобы съесть? Еще один сальт с геймером. Тебя совсем недавно чуть не убили не потому, что хотели есть. Доигрались. Создавал вас высший разум. Создавал. Забыли, что человечество погибнет, если перестанет быть добрым. Человечество ни дня не просуществовало без войн и насилия. Ну ничего, вроде еще как-то держится. Более того, целые города и цивилизации были построены на крови. Что? Что мы забыли? Что, я не понял. В смысле? И... Что? Сколько? Актерская игра? Не звони! Мне больше! Ты считаешь, что Крейг нелюдь? Не человек? Руки есть, ноги есть, голова есть. Он так выглядит только потому, что его таким задумал разработчик. Как бы ты доказывал, что персонаж живой, если бы он был бесформенной жижей? Душа есть. Философский вопрос, конечно, но мне кажется, что несколько прописанных скриптов — это еще не душа. Чтобы Ванек на своей шкуре прочувствовал, что значит быть кучкой полигонов без воли и души, лемуриец закидывает его в игру, тем самым опровергая ранее им же сказанное. Я почти готов, но материализуй моего пса. Собака забегает в кадр, собака выбегает из кадра. Все, ее рабочий день закончен. В игре она больше не появится. Я хочу есть. Иди. Нахер, извините, вырвалась. Но по факту суть сказанного не изменилась. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Не знаю, как называется этот фильтр, но авторы с ним явно переборщили. Пока компьютерно-плюшевая рысь доминирует, Иван кровожадно наблюдает. Когда становится очевидно, что победа за Крейком, он трусливо убегает. Похоже, понял, что даже терпение Крейка не безгранично. Ты трус? Очевидно, что да. Ты же называешь его другом. Ну, назвал один разок. И что? Ему тогда было одиноко и обидно. А чего не скажешь в таком состоянии? Основное время Иван тратил как раз на то, чтобы доказать обратное. Вот что не люблю по жизни. Когда меня учат и лечат. Именно поэтому ты тупой и больной. А что ты любишь? Все дети любят чудеса. Чудеса? Какие чудеса? Сейчас узнаешь. Не-не-не, возвращение мамы из мертвых – это чудо. А вот дразнить ребенка мертвой мамой… Это мерзость. Это реально мерзость, типа. Не страшно, я один. Ты не один. Вокруг тебя люди. Да с такими людьми лучше уж один. Не злись, и люди сами придут. Вон папанька твой, только и делает, что сам приходит. Мама, не уходи. Я всегда буду с тобой. Ты не лемуриец, ты мудила глазастый. Я знаю твое заветное желание. Оно исполнится, если ты сделаешь правильный выбор. Поиграем в угадайку. Какое может быть заветное желание у неходячего ребенка, потерявшего мать? Наверное, последняя плойка. К чему эти пророчества? Какие еще пророчества? Даже мелких предсказаний не было. Между компьютерной моделькой и мамой Иван выбирает модельку. Поразительно. Какая узость взглядов. Крейг? Нет, блин, мамка твоя. Ты жив? Да жив я, Ваня, жив. Опять меня убивать будешь? То есть Крейг подтверждает, что ему как персонажу игры смерть особо не угроза. Тогда на кой хер нужно было капать главному герою на мозги? Типа пожалей бедного Крейга, он же настоящий. Попахивает кидаловым. Лучше бы ты, Ваня, книжки читал. Аж самим смешно стало. Книжки. На утро Иван просыпается с улыбкой и здоровается с прислугой. Видимо, это должно символизировать, что он стал добрым или типа того. Заходит отец и тоже улыбается. Видимо, это должно символизировать, что он перестал быть мудаком или типа того. Забавно. Когда прислуга вошла в белом и следом улыбающийся отец, я подумал, что это на ней он собрался жениться. Выполнено ли желание Ивана? Что это было за желание? Ни мамы, ни ходьбы, ни плойки. Ник, доктор и любовница просто пропали из сюжета. О злобной говорящей игре и краже душ в какой-то момент позабыли. Говорящие костры в эту же топку. Зачем показали овладение телепатическими способностями? Зачем полфильма показывали шиншиллу? Ну не тянет она на белку из ледникового периода. По итогу просмотра у меня возникла мысль. Фильм — это прямое олицетворение той недоваренной каши из мыслей и идей, что творится в голове режиссера и по совместительству сценариста. И это при отсутствии знаний во всех областях, что показаны в фильме. Больше ты не